чтобы не Ой, Всем привет, дорогие друзья, с вами я Хэппи, и сегодня я покажу вам, как сделать в Майнкрафте костер без всяких модов. Так, для этого понадобится факел, стойка для брони, поршень, земля, забор и рычаг. Это вот такой вот, так сказать, баг, работает на версии 1.8 и выше. Все достаточно просто. Мы сначала копаем 3 блока вниз. Раз, два, три. Потом ставим в самый низ забор. Потом мы ставим 2 примерно блока и обкладываем все стойкой для брони. То есть вот так. Можете просто за мной повторять, если вам непонятно. Вот все должно примерно вот так вот получиться. Дальше мы это... Ой, не надо убирать. Дальше все достаточно просто. Мы копаем, так вот копаем вниз. Ой, извините. Ставим поршень. Извините, немного надо выше сначала. Потом уже ставим поршень. Ставим нам любой нужный нам блок земли, ну, к примеру, земля. Ой, извините. Ставим рычаг, там еще, как в принципе хотите. Вот так. Вот теперь так. Так. В принципе, и почти готово. Осталось лишь только факел поставить. Сразу хочу сказать, то, что факел не надо просто вот так постараться поставить, так как у вас это просто не получится. Надо ставить его на угол, видите? Вот так. Ну вот и все, готово. Приятного отдыха. Ну ладно, в общем, все рассказал, все показал. Лайкайте, комментируйте. В общем, всем пока.